Бара, здоровье всем, Сергей Флеш на звездку сегодня я вам покажу новый детектор дронов с названием Обри. Я тут услышал мнение некоторых офицеров, полковников, подполковников, что я делаю обзоры за деньги. Я хочу сказать, ребята, что вы, наверное, всех равняете по себе, и вы забыли, что такое быть офицером, вы забыли, кто наш враг, кто наш противник, и что мы должны делать для нашей победы, если вы позволяете себе где-то публично высказывать такие идиотские мысли относительно меня. Обрий, новый детектор достаточно продвинутый и крутой скажу вам почему он продвинутый и крутой потому что в этом детекторе полностью сделана и разведена кастомная плата украинского производства на которой собраны все приемные модули и микропроцессор обработки сигналов детектор работает в диапазонах 1 и 2 2,4, 5,8. Детектор способен определять аналоговые сигналы от FPV видео. Причем он это делает умно. Он не пищит на все подряд. Он анализирует синхроимпульсы, развертки видеосигнала и говорит только о том, что к нам летит FPV, который передает видео. Значит, на моих тестах вчера в пивишку на 1.2 и на 5.8 с передатчиком достаточно мощным я увидел на расстоянии километра. То есть с километра это устройство начало мне пищать и говорить, что ко мне подлетает FPV. На другие сигналы оно не реагирует. Также детектор обрабатывает 2,4, 5,8 сигналы от мавиков, от Аутелов. Здесь есть интересная оригинальная разработка автора, которая позволяет не реагировать на сигналы Wi-Fi и не дергать посту. Прибор не, так лег, не, не такой легкий в эксплуатации. Здесь, кстати, видите, снизу мы видим уровни сигнала. То есть вот сейчас прибор обнаружил какой-то сигнал 1.2 и пищит, показывает. Прибор не такой легкий, скажем так, в настройках, как другие приборы, но это поправимо. В первую очередь здесь есть калибровка. Калибровка должна делаться каждый раз на новой местности для того, чтобы выставить уровень шума, относительно которого приемник будет принимать сигналы дрона. Проверить на 2,4, 5.8, к сожалению, дроны мне не удалось, потому что, скорее всего, времени было мало. Я не так хорошо вчера откалибровал это устройство. Ну и скажу сразу, что за такими устройствами стоит очередь, поэтому автор и разработчик не может мне, к сожалению, его оставить, чтобы я его испытал в полевых условиях на фронтах. Я его прогнал, скажем так, на скидку, как мог, в полях, но детально я отдаю, не могу. Отдаю его обратно, потому что на него человек стоит в очереди несколько месяцев. И прошу не дергать, скажем так, авторов, разработчиков, потому что они максимально смогут отгружать эти приборы где-то там середины лета по максимуму. Сейчас у них мощности небольшие, это ну десятки, да, потому что все собирается вручную, все собирается э, на скажем так отверточной ручной сборке. Ребята ожидают платы, опять есть дефицит в приемных модулях и, из, из Китая. Но все это решаемо. Еще какой бонус к этому приемнику подключается маленький экранчик на 1.2. Если FPV-шка летит, то ее сигнал можно посмотреть здесь. Подключается шнурком. И этот приемник работает еще через приложение с Android. Там более удобно, детально все видно. Вот, поэтому однозначно вещь хорошая, однозначно вещь удобная, стоит она около 10 тысяч гривен, называется на Обрий, но опять же скажу, подчеркну, что нужен некоторый опыт, чтобы с ней разобраться, потому что здесь есть и фильтрация, и режимы разнообразные настройки, и опять каждый раз это надо отстраивать на местности, чтобы он работал оптимально, но устройство действительно полноценная с, подр... с обработкой сигналов и которая обеспечивает минимальное количество ложных сработок. Еще раз называется Обри. Фирма выпускает компания серия